Наши информационные партнеры. Мы патриоты Украины. Троещина ВК. Лос Соломас Киев. Клуб коренного киевлянина.

Почему чек вы не выдаете? 10 тысяч ремонт? Вручную нужно тогда выписывать. Пожалуйста. По правилам. Не, вы не выписали уже это, во-первых. Во-вторых, предоставьте лицензию и сертификаты качества на алкоголь. Алло, Лена, тут до меня пришла проверка. Так что я, пожалуйста, Молодежная организация. Яка? Молодежная организация. Молодежная. Молодежная организация. Хорошо. Разве что развеяло? есть еще? Есть сертификаты качественного алкоголь выписка с реестра Все, вот это второй листик, можно посмотреть? Вот этот второй. Да. Да хорошо, название хотя бы можно пришли, что такое, непонятно. За да, один добрый. Была продажа не полнолетний. Не, ну на А? Не, ну на Ну, на Короче, мы Я на вам, в на вывод. Сейчас ждем полиция. Так, вы такой. Вот Вы тоже вот такой. А? Вы тоже вот такой? Не понял. Ну, мы подождемся ваших уже, что вы вызвали. Ну да. Не просто. Владіжно рішучих громадян завітала на маловайку за адресою Кібальчища 9, на яку скаржилися місцеві жителі. Ми вже викликали поліцію, так як все, суднома документації і відсутній касовий апарат. Зараз будемо чекати поліцію, будемо дивитися, як далі проходять справи. Доброго дня, добре. Чого вигадає? Легально подивіться, тоді. Давайте делаем. мы объясним. Да, нет, нет соответствующих документов, то есть лицензия только копия, нет сертификатов качества, которые должны быть по законодательству. Uh -huh. И тут не выдали чек на продажу, который обязаны они выдавать. В случае, если они не выдают чек, они несут ответственность административную в данном случае. Но это все другое дело, если их касается только чек. Нет, не, не только чек, нет сертификатов да. качества. Лицензия, ну, ее невозможно пока проверить, ее не, не дали ознакомиться с ней нормально, и там есть только копия, то есть подлинность еще ее нужно проверить. Ну, ознакомление это с группой. А вы кто вы? Я как бы непосредственно. Ну, так чего если молчите? Ну так вы можете какие-то представляться, не понятно, подошли с камерой, стоят, молчат. Ага. Вы стоите, молчите. Это молодежная группа, это как бы я нахожусь представителем. Кто есть? Вы ну, их Как не успели? Ну, ну как же документы у нас... Уже... По хозяйству законодателю должен быть? Да. Должен. А что там нужно уйти? Ну лицензию. С... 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 Не У нас в данной ситуации нет этой Я не Понимаете, скорых... тут априори не может, к сожалению, быть лицензия на выдачу на разлив алкоголя по одной простой причине. Тут нету санузла. Ну это да. Я хочу выпить 100 грамм. Нет, тут нету 100 грамм. 100 грамм. Я не тут пишу. Это, я не что пишу. Ты что-то потерял. Иди-иди, иди, броди, тут нету 100 грамм. Тут только кофе. иди броди, тут нету. Каких 100 грамм ты хотел Это как вот... иди броди. Я считаю, есть Кто говорит? Что? Я. Я а? говорю, что тут не наливают. Вы говорите? Да. Вы говорите. Есть видеофиксация. Факт продажи алкоголя. Ну, да ну, Лишних людей убираю. Да. Заявник. Не, не, не. Вы... Что значит, не, А, вы заявник? Я ну, заявитель. Вот он. заявитель. Я заявитель. Вот заявитель. заявитель. Скажи, а, так, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, добавить. огляд промышленных в присутствии исследователя будет? Конечно, при понятых. Хорошо. хорошо. Вы знаете, если, допустим, знаете, хорошо. что такое. как просто снимается, у начали... вас начало. просто начали да? уже выставить. Хорошо. Нет, вопросов нет. Здравствуйте. Документы на право. Алкогольными. Алкогольный Это у нас подпиловка пришла или что? мы не знаем, кто тут был, но сам приходит Нам налили, есть дефиксированные У участкового не было запиловки Посмотреть можно? Пожалуйста Пожалуйста Все пошли, я все выкинула пожалуйста. пожалуйста, откройте еще раз На это тогда все Это уже не надо Серьезно? Какая-то она бледноватая. Опа! Суррогат! Суррогат. Бледноватая. Ну, больше половин. Так, суррогатных туда да, четыре бутылки. Ріжна організація рішуча громадян завітала на наливайку за адресою Бачища 9 у зв'язку з скаргами своїх жителів на цю наливайку. Слідчі приїхали і вилучили весь алкоголь, за що їм дуже дякую. Дуже дякую участковим Дніпровського району за дуже хорошу роботу.